Здравствуйте. Здравствуйте. Те вопросы, которые сегодня будем разговаривать, а причина, по которой мы сегодня собрались, она заслуживает того, чтобы мы поговорили каждый вопрос, ответили на все вопросы, интересующие вас, потому что речь идет о детях. О детях, которых сегодня нет никого, кроме нас. Нет никого, кроме вас, тех, кто каждый день с ними общается, помогает, растит, воспитывает. Заменили им родителей. И сегодня на нас двойная ответственность. Сегодня на территории Швейцарии находятся две группы. Одна группа – центр реабілітації, по-іншому, як ми говоримо, притулок, із Краматорська. Група з 50 дітей, супроводжуючих 6 осіб всього. Це щоб вам було зрозуміло по кількості супроводжуючих. Друга група – це 25 діток, Дніпропетровська область, будинок дитини. 25 діток, 14 супроводжуючих. І перше, і другий заклад, який там знаходиться, на питання, які умови, відповідає все добре, все відмінно.